Я проучился в 73-й школе здесь напротив, и музыкальная школа номер 15 для меня, как бы всегда, была знакома, известна. Но так сложилось, у меня не было ни слуха, ни голоса, ни чувства ритма, и в том числе по жизни. Для меня всегда люди, которые стремились к музыке, они для меня были особенными. Поэтому скажу вам так, большое спасибо Марине Михайловне, преподавательскому составу и каждому из родителей здесь присутствующих, которые в тяжелые времена из скромного бюджета выделяют какие-то средства для того, чтобы детей учить прекрасному. Наверное, надо быть особенными людьми. Bye.